Вообще Швейцария и Нидерланды две мои любимые страны. Почему? Ну, Швейцария вообще это уникальная страна. Ну, такие швейцарцы. Это, условно говоря, горные казапасы. Я их называю горные немцы. Они жили в горах, и они с 11 века не знали, что такое подчиняться какому-то сеньору. То есть, что такое из себя представлял феодализм. Как тебе там раз в год, условно говоря, там или два раза в год приезжают в село закованное в железо суровые мужчины и предлагают тебе защиту от таких же мужчин но других которые могут якобы к тебе прийти ну и тебя выбора особо нету ты им отдаешь яйка млеки там и все такое то есть феодализм то есть крестьяне платят воинам за то что они их защищают ну Крестьяне за это бонусом получают то, что они никогда не воюют. То есть то, что сейчас мы имеем историю, что воюют все, это конечно там. В феодализме такого не было. Были... То есть были, грубо говоря, допустим, есть феодал. И его кормят условно 20 крестьян. Для того, чтобы он мог себе купить доспехи, коня и тренироваться с утра до вечера и воевать швейцарцы эту систему поломали, потому что там Габсбурги к ним приезжали в горы собирать дань. Они им наваливали очень жестко. Эти приезжали еще раз и еще раз получали. Сколько раз там, ну, австрийцы, тогда австрийцев не было. Ну, короче, вот Габсбурги к ним приезжали в 11 веке и постоянно отхватывали. В чем прикол, что вот, допустим, ну, то есть, крестьянина, во-первых, нету денег на оружие, во-вторых, даже если он купит себе какое нибудь там, копье там или меч, который дорого стоит, он не сможет им пользоваться. А здесь появилось как бы большое сообщество людей, условно говоря горцев швейцарских, да, у которых деньги остались, потому что они никому не платили, дали, ну как э, рэкет, не рэкетерам не платили. И у них был досух, то есть они теперь там по вечерам, по выходным э, собирались и фехтовали там обучались и они были сплоченные очень и получились такие швейцарцы которые ну, даже бургунского короля насадили на пике бургундия это было мое почтение то есть ну, на секундочку Жанну Дарк именно бургунцы схватили англичанам отдали Ну это были суровые в принципе бургундия могла стать отдельной нацией отдельным государством просто нация такие бур... мы бургунцы но не повезло, потому что Карл смелый был, очень смелый. И швейцарцы его просто три раза растерзали, а третий раз просто его убили, чтобы он их не задал. Был, потому что он постоянно хотел швейцарцев этих к ногтю прижать. Они а нидерландцы были такие же самые суровые люди, только они как э, более торговые были, то есть они занимались бизнесом, они представ ну, предпочитали нанимать людей на войну. И они испанцев в итоге разбили и получили независимость. Ну, не все. Правда, Бельгию у них забрали. Но современные Нидерланды остались. Так они сейчас и живут. Одна из богатейших стран Европы. А билеты на автобус из Украины в Европу на сайте Рубикон.